Не, Русь, говорили в глаза, за глаза. Незнакома щипящая щелочь, незнакома на вкус кислота. И знакома оскомина боли, и знакома потери тоска. Седина, как отметина доли, серебрится слегка у виска. Азиатка, татарочка, дочка, слышу радости светлый привет русских бабушек в белых платочках, со скамейки глядящих на след. Не угасла в трудах и напасти, всех друзей и влюбленных не счесть, зачарована тайной страстью. И надежды на лучшее есть. Я иду, собирая улыбки, черноброва, светла и легка. Азиатка, татарочка, рыбка, я — осколок монгольского ига и российская дочь на века.